Привет, меня зовут Улим. Сегодня тема будет 30-я. Это аускультация сердца. Мы на 29-й теме уже говорили. Метод выслушивания тонов сердца это будет аускультация, а метод его регистрации это называется фонокардиограмма. Теперь, что такое аускультация сердца? Этот метод выслушивания звуковых явлений, то есть тонов и шумов, тоны как идет физиологически, и шумы как идет чего патологически. Тоны и шумы, сопровождающие чего сердечную деятельность. Прежде чем возникновение каждых тонов, сказать его механизм, мы должны сначала определить, как точки аускультации, где вот так ставят, да, первый тон. То есть первая точка аускультации, вторая точка аускультации, третья точка аускультации, четвертая и пятая, как идет точка Боткина-Эрба. Так, прежде чем это сказать, смотрите. Вот мы нарисуем. Вот это как идет ключица, да? Вот как идет чего? Ключица. Вот так нарисуем, да? Вот ключица. Ну, самое главное, чтобы вы поняли. Это идет как грудина. И вот так мечевидный отросток. Так, первое ребро всегда находится позади ключицы, как вы по анатомии помните. Это будет как второе ребро. Это будет третье ребро. Это будет четвертое ребро. Это будет как пятое ребро. Это будет шестое ребро. Это будет идти уже седьмое, восьмое. То есть истинные, ложные и колеблющие ребра бывает по анатомии, помните. Вот и тут тоже чего истинные ребра мы нарисуем. Теперь вы помните, у вас есть линия. Вот это передняя, серединная линия. Это будет как окологрудинная линия, вот эти две. Значит, первая идет как второе, потом будет, извиняюсь, первая это передняя серединная линия, вторая это грудинная линия, третья парастернальная линия. Третья идет как парастернальная линия, третья. Четвертая, вот это будет средний ключ, так как по среднему ключица идет. Средняя ключичная чего линия, третья, четвертая. Вот эти, если 4 линии знать, дальше вам будет чего легче. Первая точка аускультации. Врач ставит здесь. Именно здесь. Где? Вы находите пятое межреберье. Значит, это будет первое межреберье. Это вторая межреберье. Это будет третье межреберье. Это будет четвертое межреберье. А это будет чего? Пятое межреберье. Пятое межреберье на уровне средней ключичной линии. Значит, первая точка аускультации мы ставим именно здесь. То есть снизу от сосочка, снизу от соска. Теперь смотрите. Первая точка аускультации именно здесь выслушивается. Вторая точка аускультации. Смотрите. Я вот тут поставлю вторую точку аускультации. Теперь вопрос такой. Как вы можете сказать? Вы говорите. Значит, это если первая, вторая, третья, четвертая, пятая межреберье, вы говорите. Вторая точка аускультации ставится на уровне первого межреберья около грудинной линии. Или вы можете говорить парастернальная линия. То есть третья. Теперь третью точку аускультации мы ставим. Третья точка аускультации ставится. Первое межреберье находится на уровне первой межреберья парастернальной линии. Парастернальной линии. И четвертая точка аускультации, она выслушивается вот здесь. Так как мы не знаем именно на первой или второй линии расположен, мы говорим, четвертая точка аускультации ставится на уровне мечевидного чего отростка. И пятая точка аускультации ставится вот здесь. На уровне третьей межреберья слева от груди. Мы не можем говорить в
грудинной линии. Это будет пятая точка аускультации. Теперь, как возникает первый, второй, третий, четвертый, пятый? Еще раз. Вот первое здесь ставится. Ну, вы так не увидите, но уже представляете. Смотрите, первое здесь, второе здесь, третье здесь, четвертое на уровне мечевидного отростка и пятое, чего будет? Точки наботки на эрба. Но это мы не всегда слышим, это при дефекте межжелудочной, межпредсердной перегородки, это тут появляется чего? Шум. Но этот тон возникает в основном за счет звуковых явлений от аорты. Так, теперь смотрите. Первая точка. Вот тут вы должны написать 1, 2, 3, 4, 5. О чем говорит первое? Если вы слушаете первый, то есть вы тут слушаете тонов сердца, значит тут идет, то есть механизм работы какого клапана, вы говорите митральный клапан. Митральный клапан. Вторая точка аускультации всегда говорит извещает о аортальный клапан. Аортальный клапан. Третья точка аускультации всегда извещает сигнал то есть мы слушаем тонов от легочной клапан. Четвертая точка аускультации. Мы слушаем всегда трикуспидальный клапан. А у нас 5 клапанов нету. Поэтому пятая точка Боткина эрба в некоторых учебниках, то есть большинство учебников говорят то, что возникает за счет громкости чего? Аортальный звук, тон. А в некоторых учебниках говорят то, что между вторым и первым. То есть этот тон возникает за счет первым и вторым. Но так как большинство аортальных за счет звуковых явлений аортального клапана. Но не забудьте одно. Здесь митральный клапан расположен, вы говорите нет. Митральный клапан вот здесь где-то расположен. Здесь. Трикуспидальный клапан расположен здесь. Легочной клапан расположен здесь. Аортальный клапан расположен здесь. И так как они работают как коридор. Если я отсюда крикну, в коридор ты услышишь на расстоянии. Поэтому, когда тут работает клапан, его звук именно здесь появляется. Когда тут работает, его звук мы отсюда хорошо слышим. Когда этот работает, звук тут, когда это работает, звук мы слышим отсюда. Еще не говорите то, что именно здесь расположен чего? Легочной клапан. Легочной клапан здесь не расположен. Мы только слышим звуковых явлений легочного клапана. Так как легочной клапан, вот сердце где-то вот так здесь и расположен. Так, теперь вы про точки аускультации поняли. Еще иногда все перепутывают. Смотрите, в основном все запоминают как 4 точки. 1, 2, 3, 4. И они думают, это тоны. Не, это только точка аускультации. Есть у нас 4 точки аускультации. Есть 4 тонов. 4 тонов. 4 точки аускультации. Вот 1, 2, 3, 4. Но в каждом точке аускультации по 2 тона мы слышим. Первый тон и второй тон. Так как третий и четвертый тон мы у взрослых не слышим. Это норма. Но у кого грудная клетка тонкий, то мы можем услышать тоже третий и четвертый по возможности. Так, в каждом точке аускультации мы слышим по 2 тона. Вы сами себе поставите и слушайте. Тык-тык, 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 тык-тык. Значит, в каждом точке мы слышим 2 тона. Первый тон называется систолический тон, второй тон называется диастолический. Первый тон называется систолический, второй тон диастолический. Теперь,
Что вы должны отсюда знать? Смотрите. Это вы уже запомнили. Идет вот такое слово. Как вот этот первая точка мы слышим? Тук-тук, тук-тук. Это как это? Смотрите, если мы возьмем сердце. Мы возьмем сердце. Сердце. Мы говорили, первая точка аускультации мы слушаем за счет звуковых явлений митральный клапан. Митральный клапан здесь. Теперь, во время систола образуется первый тон. Во время диастола образуется чего? Второй тон. Смотрите, во время систола кровь переходит куда? В эту сторону. И закрывается чего? Митральный клапан. Кровь переходит в магистральных сосудах, открывается чего? Митральный, открывается, то есть аортальный клапан. Но во время диастолы, значит первый тон, во время систолы, створчатые клапаны открыты или закрыты? Вы отвечаете, при первом тоне митральные клапаны, при первом тоне, да, митральный клапан створчатого закрытый. И открытие чего? Полулунные клапаны. Но при втором тоне, тук, теперь второй тон. Что возникает? Вы говорите, диастола идет. Во время диастолы митральный клапан чего? Открывается и происходит чего? Наполнение. Наполнение чего? Крови. Значит, вот это вы не перепутайте. Теперь сразу мы будем говорить про патологию. Тут уже начинается чего закрываться, и во время диастола происходит наполнение. Значит, первый тон систолический, второй тон называется чего? Диастолический. Первый тон систолический, что тут возникает? При митральном клапане. Вы говорите, при систолически закрыты митральные клапаны, а при диастолически открывается митральный клапан. Теперь одну патологию мы будем говорить. Смотрите. Во время стеноза, стеноз что это? Когда двери полностью не открываются, то есть клапаны полностью не открываются. Когда полностью не открывается, это во время чего идет? Диастола. Мы же наполнение должно быть. Полностью не открывается, и еле как кровь проходит из предсердия в желудочек, значит тут возникает шум. Шум. Когда кровь отсюда сюда идет, шум появляется в каком тоне? Вы говорите втором. Это называется как диастолический шум. Но если идет как... Мы сказали, когда систола идет здесь, митральные клапаны должны закрываться, чтобы кровь проходила в магистральных сосудах. Но тут двери полностью не закрываются. Митральная недостаточность. И в результате при систоле кровь идет куда? В предсердие. То есть часть крови переходит куда? И тут появляется чего? Шум. Тогда мы говорим, это называется чего? Систолический шум. Если вы на первом точке аускультации слышите такое значит, первый шум, первый тон, это как первый звук, это как идет шум, а второй, как идет тон, то вы говорите, это систолический шум. А систолический шум, что происходит? Недостаточность митрального клапана. А если вы слышите тык-ш, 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 значит, тык, первый это как идет систола, второй как идет диастол. В диастоле вы слышите чего? Шум. А когда вы слышите диастолический шум, значит тут идет как митральный стеноз. Митральный стеноз. Так, это вы уже, первую точку мы уже полностью разобрались. Такой же вот этот механизм соответствует митральному клапану. Все вот эти механизмы, которые мы говорили, тоже соответствуют. То есть это похоже на это. Но мы это будем слышать здесь. Мы будем это слышать чего? Именно на этой точке аускультации.
Еще раз я говорю, если вы на 4 точке аускультации здесь слышите, да, вы слышите такое тык-ш, тык-ш, тык-ш. Что это означает? Тык это систолический, ш это идет как диастолический. То есть я же начал отсюда. Тык-ш, тык-ш. Значит, второй идет шум. Если идет как второй шум, это идет как слово чего? Диастолический шум. А диастолический шум возникает при чего? Стеноз трикуспидальный клапан. Есть проблема здесь. Теперь в аорте. В аорте все наоборот идет. Вот это наоборот. Как это понять? Смотрите. Это некоторые примеры, чтобы вы в 3 курсе тоже суть поняли. Вот магистральные сосуды. Я про второй объясню, 3 похоже на это. Как сейчас я объяснял первую точку аускультации, 4 похоже на это. Смотрите, я на одно буду показывать. Смотрите, во время систолы кровь выходит. Во время систолы желудочек, кровь из желудочек выходит куда? В магистральные сосуды. Значит, первый тон возникает. Первый тон тоже называется чего? Систолический тон. Почему? Потому что именно возникает чего во время систол. А когда возникает диастола, этот клапан чего? Закрывается и происходит наполнение крови отсюда. Но второй тон возникает за счет чего? Обратное захлопывание чего? Полулунных клапанов. И возникает чего? Второй тон, это называется чего? Диастолический тон. Теперь, во время систолы, систолический тон возникает что? Открытые полулунные клапаны. А во время диастолы, вы смотрите, закрытие полулунные клапаны. Если вы вот эту норму поймете, теперь смотрите, как возникает шум. Как возникает шум. Вот если мы нарисуем. Вот аортальный клапан. Тут кровь выходит. Это в норме он должен выйти во время систолы. Если тут идет стеноз, двери полностью не открываются. Двери полностью не открываются. И этот кровь, то есть с трудом выходит. Когда с трудом выходит, тут возникает чего? Шум. Значит, возникает чего? Шум. Этот шум во время чего возникает систол? Поэтому называется систолический чего? Шум. Если вы в втором точке аускультации слышите такое тук, значит, вы уже слышите, в первом тон должен был тон, но тут появляется шум, а во втором уже появляется тон. Вы уже говорите, что здесь идет аортальный стеноз. Аортальный стеноз. Но если идет такой. Во время диастолы митральный клапан, аортальный клапан закрывается. Во время диастолы желудка. Но если идет недостаточность аортальных клапанов, то двери полностью чего? Не закрываются. И в результате кровь из магистральных сосудов переходит чего? В желудочках. И тут возникает чего? Шум. Именно шум возникает при чего? Диастолический шум. Диастолический шум. Поэтому этот тон я как удаляю и ставлю шум. Если вы во втором точке аускультации, во втором звуковом явлении слушаете диастолический шум, например, тык-ш, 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 то вы уже услышите чего? Там вы уже должны подозревать, идет как аортальная недостаточность. Почему вы должны вот это знать?
иногда вам УЗИ есть, вы должны соответствовать. Соответствует ли эхо на аускультации? Сначала вы должны шум услышать, а потом отправить чего на сердце, если какая-то патология идет чего в сердце. Так, теперь вы поняли, во втором точке аускультации систолический шум возникает при аортальном стенозе, диастолический шум возникает при аортальном недостатке. Такой же отсюда, это легочной клапан. При систолическом шуме первый тон, если вы тут слышите, вы говорите, как идет легочной стеноз, аорту удаляете, легочной стеноз. И при диастолическом шуме легочное чего недостаточно. Теперь пятая точка аускультации. Пятая точка аускультации, мы говорим, тут клапана нету, оно возникает за счет вот аортальных звуковых явлений, которые достигают до вот этой точки. Но чаще в детском возрасте, да, есть такие пороки, дефект межпредсердной, дефект межжелудочковой перегородки. Именно дефект межжелудочковой перегородки именно выслушивается здесь. То есть третье межреберье слева от груди. А вот дефект межпредсердной перегородки выслушивается во втором межреберье слева от груди. Вот это я хотел вам чего более подробно объяснить.